Это наш четвертый влог на Navic ESGO канале. Major Дио de Janeiro. Спасибо, брат. Подводка была. Не, все нормально, все нормально. Не обращайте на меня внимания. Просто не обращайте на меня внимания. Ребят, всем привет, с вами Алексей Костылев, и мы находимся на нашем Navi CSGO канале Major Rio de Janeiro. Сегодня я буду вашим ведущим, потому что Тоня, к сожалению, приболела. Через 10 минут мы отправляемся на арену, где сыграем матч с бегами. И это очень важный матч, потому что победитель отправляется в плей-офф. Мы уже находимся на сцене. Сейчас а, ребята подключают девайсы. Только что был Тим Ток с нашим психологом. Мы играем вторыми. Зал потихонечку наполняется. Но на самом деле после выхода Фурии в плей-офф. Ребята начали собираться ну, не так живенько, скажем, как это было в первые дни. Ребят, вот эта полоса она разделяет контент-мейкеров и команду. От команды может находиться всего лишь два человека. Сейчас на сцене нахожусь я и Даня, наш оператор, который снимает наш влог. И если менеджер хочет выйти на сцену, то нам надо поменяться, если это делает психолог. Хотелось узнать у перфекта. Вчера его ребята хотели просто подрезать на скрипе, и он чуть не раздал всех. Как это было, Илья? Просто пару слов. Повезло. Но ты мог их <с закрывать, если Да, там, когда осталось, я с 9 попал в голову, был бы у меня первый армор. Це я, я, думаю... я потім просто посмотрев на їх емоції, вони такі фу. Він тобі ще нас просто чуть не поубирав. Насамперед злосутку сіра, що у них більше денег було, і економіка за це поставила. А друзі, поряд зі мною Вітя, сам Даянк Вітя, розкажи, будь ласка, як вообще до цього докотилися? Те, що було, ну, ці два матчі, я бачив інтерв'ю Блейда, де він казав, що дуже багато тренувалися, але дійсно джетлаг. Дійсно, треба було погратися трошки на сцені, і зараз дуже важливий матч. Розкажи, будь ласка, що було до цього, тому що це такі були дуже ну дуже боляче було. Ці два дні я дивився, в мене аж сльози потікли. Ну тобі боляче було, і нам боляче було. Мабуть, найбільше, що впливало на ці результати, це те, що ми забували постійно наші раунди, і гранати якісь все робили неправильно. Ну тобто не з чистою головою грали, так скажемо. Але так ти сказав, ми багато тренувалися на буткемпі, зробили купу нових раундів, планів, поміняли позиції, всякі таке. І це має давати результати, бо на буткемпі воно давало результати, і я думаю, ми покажемо. Ну, вчора було дуже впевнено, сьогодні а, остання гра вона найсерйозніша для нас усіх. Ми mm -hmm. всі розуміємо, якщо ви виграєте, то ви виходите у плей-офф, якщо не виграєте. Тут ти сам розумієш, що тоді буде. <свідом> Сьогодні як? Зібрані, є якийсь геймплан, ви будете його притримуватись, чи ви будете трошки там фрілансити на карті. Дуже голосно. Дуже голосно, тому що зараз 8-8 рахунок а, Маус та Енс. Ось така історія. Так. <плес> Короче, да, мы знали все три карты, которые будут, в принципе, и уже готовились, и вчера смотрели демки на этих трех картах. Геймплан, конечно, есть, Андрей его делает, как всегда, и мы готовы на все стоит Амиран, скажи, что ты думаешь вообще по поводу сегодняшнего матча, потому что с бегами мы уже встречались не один раз, и эти ребята могут удивить. Не очень хорошее начало, как мы все видим, но ты как человек, у которого очень большой опыт, и как тренер, как отец... Бита Маковского, скажи, пожалуйста, свои мысли просто по этому поводу. А, ну мы, правда, не очень хорошо начали, при том, что бутхэм был, правда, хорошим, мы подготовились отлично. Вначале не пошло, и а, если посмотреть все игры, мы проигрывали вот буквально чуть-чуть. Как Гамбит, ой, пол 9, а, там выиграна игра была, мы ошиблись и потом не потеряли нить игры, а также их не смогли закрыть вовремя карту много ошибок. А вчера ребята позавчера поработали, мы пообщались с каждым отдельно все вместе. И как бы вчерашний результат показалось. Вчера, была очень да, Вчера было очень уверен. Да, мне понравилось очень. По поводу бегов. Э, беги отличная команда. Это наши друзья. Мы вместе как организация работаем командой. Часто проходимся э, Жаль, если честно, с ними играть. Но это для нас на самом деле хороший матч. -ап. У них и карты все сильные. Это наши карты. Поэтому я думаю, будет все отлично. Пускай победит сильнейший. И ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик. Надо сейчас убрать вообще это все лишнее только фокус, пока вот, только фокус на матч. Самое главное, давайте настроимся на борьбу максимальную борьбу. Не будем думать, что в раунде будет заканчиваться там 5-4, 5-3. Хорошо, ну типа вот мы пятером будем оставаться в Давайте настраиваться, что будет плачь, что нужно брать, да? Что легкой игры не будет. Давайте, фокус. Давайте, ребят, остался один шаг, чтобы выйти с группы. Там будет пушка, у нас будет все хорошо. Общайтесь хорошо, вы помните, общение ключ к победе. Не спешите никуда, вы медленно, идеально все классно играете. Поэтому больше общения. Вы сейчас будете в шестером, там вам больше никто не поможет. Доверяйте друг другу, общайтесь никакой машины. Если что-то пошло не так, перезагрузили в следующий раунд. Потому что кто мы? мы, мы ждем ждем! Ждем! Ну все. Let's go, Navi! Place, feeling the fear, I know you're feeling it in the air. Whole squad wearing all black. Motivations looking real bad. Uh, we back to the phone, raising a fire alone. Uh, we ain't never needed nobody. six feet, this is my Take a pick, out of darkness. Blow up the spot, then we running Ready, get not, hit the coming. to five in the morning do it again in the morning do it like we did it's man i think the government watching minister perfect society struggling with my sobriety struggling with my anxiety are you feeling the insanity anger inside me Ребят, ну что, счет 15-12, мы очень тяжело начали. Я не могу сказать, что плохо играли, но было действительно тяжело. Вы сами все видели на трансляции. Уже счет 15-12 надо закрывать как можно скорее, потому что переживают все. Все, кто находится в зале, просто волосы дыбом, если честно. потому что было очень ну, как-то... Но тяжело, сначала не могли собраться, потом собрались, и начали хотя по свою игру. За ГТ перешли, начали навязывать ну, свои действия, и нормально закончили. Ну, навязали нормально. Сейчас что нас ждет? Даст. Дастик. И их любимая карта наша, в принципе, тоже. Мы будем даст. Ты не помнишь статистичку, сколько сыграно у них и у вас? Вообще нет. Мы статистику здесь выведем, а вы уже сами себе, да, решайте. Но мы поднимаем щиты и двигаемся дальше, на вторую карту. É muito forte A gente já От плей-оффа остался один раунд, который нужно забирать для того, чтобы отправиться дальше. Весь зал на иголках, ну и мы тоже будем наблюдать. Элик, пару вопросов для тебя подготовил после игры. Во-первых, поздравляю. Спасибо. Походу плей-офф. Значит, по в шестом раунде стоило ли играть агрессивно в нижней темке, когда у вас сетап из двух очень интересно. Я наблюдал, записывался себе. Андрей. Андрюха, подскажи. А про два раунда, это тоже наш сетап, это, просто я не очень хотел бы это рассказывать. Там он не до конца получился, если мне кажется, я сейчас скажу, могу сетап спалить. Терры не делали ничего особенного, что могло бы предотвратить этот поджим, я бы сказал так. Угу. Там, вы, видите, ошибся на длине, если вы заметили. Заметили вы или нет? Я заметил. ты заметил, как я в Я не перед игрой, что в этом раунде не нужно для нее умирать. Хорошо, девятый раунд. Был волевой для бит. Они загнали Валеру в яму и оставили вас без денег. Что пошло не так? Раунд. Там опять коммуникация пошла. Витя должен был помочь Валере сценарию. Витя должен был помочь Валере. Мы говорили, но Вите чуть-чуть ошибся с информацией, поэтому сделал немножко не вот так вот. Сейв на 14. Это про экономику на последний раунд или бы невозможно ретейкать против 5 терроров? Да, в принципе, даже 3 в 4 и 3 в 5. Ну, будучи у вас пятеро, а терров, если пятеро, будет сложно Не говоря уже меньшинство. Но 5-3 мы ретейкнем, точно. Мы тренировали. В целом, каково было играть, понимая, что вы, по сути, в одном шаге от того, чтобы попасть в плей-офф? Это добавляло вообще какое-то спортивное злойство? Да нет, у нас всегда, наверное, цель проходить как можно дальше в турнире и показывать самые крутые результаты. Пацаны, скажите вообще зашли ли ваши пикемы, потому что то, что происходит на этом поле, ста... я, я не, не ста... Ста... стал, я тоже не ставлю. Ты вообще не ставил? Нет, мы вдвоем не ставили. Ну да. Я и... никогда не, не ставил. А я перестал ставить. Почему? М -м -м, не знаю, потерял к этому интерес. А никаких. Призов даже нет, потому что ты выигрываешь, за исключением ну, монетки. Понятно, Кстати. что она приятная, но хотелось бы, может, что-то больше. Каких-то подгонов, как доте хотелось бы, да? У -у -у. Всем привет, друзья! Бразилия, рио де Жане славится своей природой. И мы приехали посмотреть на одну из главных достопримечательностей Рио. Это сахарная голова, это гора, которую вы видите на фоне. Она привлекает внимание всех туристов. Туда можно подняться на фуникулере. Прямо сейчас мы это и сделаем. У нас уже даже есть билетик, который мы купили за 30 долларов на человека. В общем, подниматься минут 5. Это достаточно быстро. Я думала, что займет больше времени. Поэтому давайте отправимся. Уже там свистят, наверное... А, нет, наверное, уже следующий возьмем. В общем, поехали. Очень цивилизованная система, инфраструктура туристическая в Рио. Сейчас мы ждем фуникулер, везде все очень Везде можно расплатиться картой, нас фотографировали, даже, наверное, потом продадут эти фотки. В общем, все очень продумано. И людей мало, хотя и в воскресенье. Я думала, что на закате многие поедут. На закате, да, на закате многие поедут. На вершину, но нет. Кстати, мы сейчас будем подниматься на вершину 396 метров. Мы видели, что люди некоторые даже сами поднимаются по горе, собственно, восходят. Но это не мы, мы только поели, мы здесь еще в скалолаз, поэтому ждем фуникулем. Это очень красиво, очень сильно. Я не знаю. Иисус. Вон он, там. Но мы еще не поднялись наверх, это только промежуточная площадка. Я под большим впечатлением. Я очень рад, что я сюда попал. Пускай не как игрок, но... Если бы прошел два года назад, то очень хотел сюда приехать. И пока Бразилия, это очень круто. Это улыбки, это вкусная еда, это музыка, танцы. Это вот. Нам нужно подняться на еще одном фоникулере, для того, чтобы попасть на слаховную голову. Поэтому давайте поспешим, потому что и так уже... Он... Интересно, почему она называется Сахарная голова? Теорий очень много. Там включая того, что просто тут рос тростник на склонах этой горы когда-то, или это переводилось какого-то древнего языка древних племен, которые жили в Бразилии когда-то. В общем, много очень а, теорий, почему так называется. Но это не все не важно, потому что это невероятно. Просто виды, которые отсюда открываются, иногда смотришь и не веришь, что это действительно та же планета, на которой ты родился и на ней такое существует. Очень красиво. Мы вам просто хотели показать немножко. Рио, потому что, ну, это очень интересный, экзотический, невероятный город. Поэтому в некоторых наших влогах будут такие вот кусочки, потому что вряд ли мы это все соберем в одно видео, потому что мы снимаем кусочками. Вот, поэтому спасибо, что посмотрели. Но если вам нравится такой формат, если вам больше хочется видеть городок, пишите обязательно в комментариях свои идеи. Вот, и всем советую приехать в Рио, когда, когда все наладится. Просто всем советую приехать в Рио. I told you